Добрый вечер, с вами диспетчер, мне это надоело. Итак, я, короче, нашел Серегу. Сейчас попробую у него, типа... Ой, биту я, биту. Ты ебнулся. Бля, я, короче, не умею играть. Давай еще тебе кину. Попробуем еще раз. Попробуем. Так, блядь. Худина. Давай, ходи. Кузлина. Что ты своими копытами тут водишь? Шо, блядь? Я выиграл? Что ты так на меня смотришь? А что я выиграл, слышь? Слышь, что я выиграл? Твоя жена, что ли? Наверное, опять меня не слышно, как обычно. Интересно, что с этой хатой произошло. Видимо, здесь я когда-то побывал. Итак, я что-то выиграл, а что непонятно. Давайте вообще мой бусик стоит. Так, извиняюсь. У меня тут... Блядь. Проблемы некоторые возникли. Так. И прям... щелочку. Итак, давайте заглянем в гаражик. Бля, меня кровь. Открываем. Это шо, моё? Е... Пона, мать. Меня ебать. Это моё? Ебать. Как это заводить? Вот тут. Это лайт. Так, давайте разбираться. Как это заводить? Ладно, мне не важно. Пойдем с ним еще сыграем. Ну а тебе вдруг не повезет, кар, я до сих пор не собрал. Вы же знаете, что я полный ноль в этом. Ездил в город, проезжал с ТО. Ставлю. Давай. Забирай себе карточку. Еще давай. Сатан. Сатан? Слышь ты, блядь. На, еще раз, нахуй. Свинья ты, блядь, копыта ебаные. Давай, Фёна. Я не знаю, как играть. Такой смотрю, что это такое. Так это. Ой, ведь туя геда. Слышь, блядь. Я тут свои денежки казенные проигрываю. Только начал игру, тут тебя копытца встречаю твои. И шо? Ну давай так. Зря это, походу, я затеял. Мы сейчас так в долги влезем. Сатана! Ты, блядь, говна кусок, слышишь? Я тут сразу соточку ставлю. У тебя сердечко. Себя возьми что-нибудь. Ой, ты туда, геда! Сейчас я, блядь, поставлю тут, нахуй. Только бутылка, ладно, пусть тут стоит. Слышь, блядь, хули сика... Всё, я проиграл. Ты ту. Пухи. Пусечка-то моя. На. Всё, блядь, на. Нихуя ему короли, блядь, от него выпадают. Ты ту. Как я тогда выиграл вообще? Я не понимаю. Ну что ты за хуйня? Давай еще посылану. Последняя ставка будет. Тут у меня стресс большой. Еще я пьян немного. Давай так. Тяни свои копыта долбанные. Что это должно значить? Ой, у меня стресс. У меня стресс выше гор. Все, последний раз играем. О-о-о. Сатана? Сатана! Опять сатана. Ладно, давай последнюю соточку поставлю. Давай, ставь, козлина. Еще раз утягиваем, все. Еще раз утягиваем. Малаута! Я еще не понимаю, как в это играть. Все, последнюю соточку, последнюю еще на соточку ставлю, все. Давай. Все.
И сейчас такой проиграю опять. Сатан. Сука, блин. Нахуй, сука, ты охуел, походу, немного. Ты это понимаешь, ты немного офигевший. Дядя. Так, блин. Ставим 50. Все. Сейчас я тебе вы. Нет, я тебя не выиграю, извини. Твоя проблема. Говна кусочек. Бля, какой-то красивый стал. Шо? Шо? Я выиграл? В какой-то веке. Вставай. Ой, бля. Что ты меня через окно зыркаешь? Сидит там. Я себя отыграл что-то. Ой, извиняюсь. Опять моя машина. Е! Все, я должен выиграть тебя еще раз и заберу твою хату поганую. Ты понял меня, говна кусочек? Сейчас я только войду к тебе. Я думаю, мне уже пить не надо. Я и так выпил нормально. В дверь не влез. И я в стул войти не могу. Вот. Поставь. Поставь. Молодец. Возьми себе карточку. Две карточки. Все, тебя отпускают, чувак. Тут нет проблемы, как я поеду обратно. Интересно мне знать. Возьмем еще. Давай 16. Хуя там накрыло. Такой сейчас еще возьмет, и мне все, я проиграл. Нет? Еще он королем, все, я проиграл. Щито, блядь. Я у тебя выиграл, что ли? О-о-о. Слышь, Серега, я тебя дважды выиграл. Да ты, видимо, отыгрался, блядь. Ну, еще сохраняться нельзя, поэтому залазим в бусик и прощаемся. Все, давайте пока, пацаны, такой коротенький видосик про Серегу, как его выиграл машинку, пусть будет. Ладно, давайте, пока.